Вчера Hilux когда тащили, обмотнули тросом колесо, перехлестнуло и сломало тормозную трубку. В итоге сейчас сняли, поставили заглушку вот в этом месте, здесь, на стыке. Блять, смотри, да, подкачать его. Что, не хватает, что ли? Да, короче, поставили заглушку, сейчас заглушили эту сторону, зальем тормозной жидкости немножко, прокачаем, и у нас будет хотя бы 3 колеса тормозить, потому что сейчас он вообще без тормозов, как говорится.